Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Альхамдулилля, наступил месяц Рабиуль Ауаль, время, когда на этот свет появился пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, милость для миров, посланник Всевышнего Аллаха, любимец Всевышнего Аллаха. Альхамдулилля. И мы, как верующие, как мусульмане, стараемся проводить это время в поклонениях, придавая этому времени особое значение. Ведь именно в этот месяц появился тот человек, который будет заступаться за мусульман. Тот человек, который вывел людей из мрака к свету. Тот человек, который является милостью для миров. Об этом нам сообщает сам Всевышний Аллах в Коране следующими словами. «А'уду биллахи мин шайтанир раджим, ва ма арсальнака илля рахматан лил аламин». Аллах Субхану в этом аяте подчеркивает значение пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Ведь Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, был ниспослан как милость для всех миров. Не только для мусульман, не только для людей, а милость для всех миров, для ангелов, для джиннов и для остальных творений Всевышнего Аллаха. И мы, признавая это, мы, подчиняясь этому, стараемся проводить это время в поклонениях, в молитвах, в зикрах и, конечно же, в произнесениях салаватов. То есть салаваты — это такие молитвы, которые приказывает нам произносить сам Всевышний Аллах. В одном из аятов Священного Корана Всевышний Аллах говорит: «А'уду биллахи мин шайтанир раджим, инна Аллаха ва малайкатаху юсаллуна галян наби, я айюхалладина аману, саллу алейхи ва саллиму таслиман». Поистине, сам Всевышний Аллах и его ангелы произносят салаваты на пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. О, те, которые уверовали! И вы также присоединяйтесь к этим молитвам, и вы также произносите салаваты пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. И мы, конечно же, подчиняемся этим словам. Мы произносим салаваты во время намаза, мы произносим салаваты перед намазом, мы произносим салаваты после намаза, мы произносим салаваты во время наших молитв, и тем самым стараемся достичь довольства Всевышнего Аллаха. Тем самым стараемся приблизиться к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. И, конечно же, стараемся больше исполнять его традиции, его сунну, которую он оставил для нас как наследство. Альхамдулилля, этот месяц помогает нам больше вспомнить жизнь пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. В это время мы больше читаем его сиру, то есть его жизненный путь. Мы стараемся брать уроки из его жизнеописания, из его жизненных ситуаций и стараемся следовать за ним. Ведь он для нас является самым наилучшим примером в любых делах, в мирских, в религиозных, в каких бы делах ни был, он является для нас самым наилучшим примером. И об этом нам сообщает также сам Всевышний Аллах. В Коране Аллах Субхану ва Тааля говорит: «А'уду биллахи мин шайтанир раджим, ва лякум фи расулиллахи усватун хасанатун». В вашем пророке для вас есть отличный, замечательный, прекрасный пример. И если мы будем следовать ему, мы также достигнем довольства Всевышнего Аллаха. Об этом нам сообщает Всевышний Аллах в другом аяте. Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Май юти'ир расуль факад атагаллах». Тот, кто следует за моим пророком, тот, кто следует за моим любимцем, за Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, тот человек непременно следует за мной, следует моему наставлению, следует моим словам, говорит Аллах Субхану ва Тааля. И, конечно, придерживаясь сунны пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, мы можем достичь довольства Всевышнего Аллаха. Этим самым мы можем приблизиться к довольству, к милости Всевышнего Аллаха, к раю Всевышнего Аллаха. Ведь все это было создано ради пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Аллах Субхану ва Тааля в одном из кудси хадисов говорит: «Лауляк ва ма халяктуль афляк». Если бы не ты, о мой любимец, если бы не ты, о Мухаммад Мустафа, саллаллаху алейхи вассалям, я бы не создал все эти миры, я бы не создал все эти творения. И все это было создано для тебя, ради тебя. Также пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит в одном из своих изречений о том, что первым созданным творением Всевышнего Аллаха это был нур пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. «Ауаля ма халякаллаху нури», говорит пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, в одном из своих изречений. Тот, который был создан самым первым. До того, как были созданы хранимые скрижаль, перо, до того, как были созданы все миры, был создан нур, свет пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И этот свет озаряет нашу жизнь. Этот свет будет озарять нашу жизнь до конца мира, до конца света. И также в следующем мире пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, будет
заступником за всех мусульман. Ведь именно это обещал Всевышний Аллах своему любимцу, своему пророку. Конечно же, любимец. Почему мы говорим любимец? Ведь Всевышний Аллах об этом нам в Коране прямо не упоминает. Однако все качества, которые упоминает Всевышний Аллах, все благие качества, все хорошие качества, которые упоминает Всевышний Аллах, все собраны в одном человеке, это пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. И, конечно, поэтому мы говорим Хабибуллах, любимец Всевышнего Аллаха, любимец Аллаха Субхану ва Тааля. И мы также стараемся проявлять любовь к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, стараемся больше узнать о нем, стараемся следовать за его словами, следовать за тем путем, который показал он нам в своей жизни. Пусть Аллах Субхану ва Тааля поможет нам провести месяц Рабиуль Ауаль и всю нашу жизнь в благих деяниях, следовать пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, и поможет нам достичь своего довольства. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.